Сегодня мы с вами обсудим самые свежие новости с полей сражений. Поговорим о западной военной поддержке, о том, как в Молдове предъявили обвинение бывшему начальнику генерального штаба вооруженных сил страны в государственной измене, о том, как Индия продолжает укреплять боеспособность Украины и отказалась прекращать поставки вооружений в Украину, несмотря на давление со стороны Российской Федерации. Российские генералы требуют с мая этого года от Путина объявить всеобщую мобилизацию, однако он этому сопротивляется и для этого есть причины. Министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский предложил ввести временную администрацию в Крыму Организации Объединенных Наций. На это предложение отреагировали в офисе украинского президента. Новые подробности криминальных разборок в силе 90-х в московском офисе компании Wildberries. Задержан Владислав Бакальчук, супруг владелицы этой компании Wildberries, самой богатой женщины России с состоянием свыше 4 миллиардов долларов. Однако... Роль в этой рейдерской атаке Кадырова до сих пор не понятно до конца. Кремль э, потребовал от Роскомнадзора замедлить YouTube для обычных россиян, а для себя нет. Песков продолжает выкладывать видео на официальном канале Кремля на YouTube, на которое подписаны на данный момент 245 тысяч пользователей. И, наконец, с базы хранения военной техники на Сахалине вывезли более 40% бронетехники. Друзья, обо всем этом поговорим далее. Итак, Индия, которая входит вместе с Россией, Китаем, Южной Африкой и другими странами в организацию БРИКС. Продолжает поддерживать боеспособность Украины, отправляя артиллерийские боеприпасы в Украину через страны Европейского Союза. И за последний год минимум дважды отказала России, которая требовала прекратить соответствующие поставки. Об этом сообщает агентство Reuters со ссылкой на осведомленные источники среди индийских чиновников и чиновников Европейского Союза. Союза. Последний раз вопрос о поставках индийских боеприпасов в Украину поднимал министр иностранных дел РФ Сергей Лавров. Он это сделал на встрече с главой индийской дипломатии. Субраманяной драй Шанкарой, которая прошла в июне нынешнего года. Как сообщает Reuters, Лавров пытался давить на индийского министра и подчеркивал о том, что для партнерских отношений России и Индии неприемлемо, когда украинские военные получают боеприпасы, в том числе произведенные индийскими государственными военными концернами. Однако, несмотря на все это давление, как пишет Reuters, добиться прекращения поставок Кремлю так и не удалось. И более того, в июле премьер-министра Индии на Рендеру принимали в Москве с государственным визитом со всем возможным пиететом и пышностью. Согласно таможенных деклараций, которые оказались в распоряжении Reuters, очевидно, они были не просто так оказались, а они оказались слиты намеренно. Вполне возможно, что это сделали представители европейских структур. Ну, очевидно, для, для того, чтобы показать роль Индии и не оставить ей путей для отступления. Индия поставляет украинской армии 155 миллиметровые осколочно-фугасные снаряды натовского калибра. Также 120 и 120 миллиметровые боеприпасы и также минометные снаряды калибра 120 и 125 мм. Миллиметров. Кроме того, сообщается, что основными европейскими странами, которые выступают в качестве посредников между Индией и Украиной, являются Италия и Чехия, также э, подключаются к этому процессу другие страны, в частности, компоненты боеприпасов поставляются через Словению и Испанию, которые уже наладили устойчивые цепочки э, поставок подобных боеприпасов для вооруженных сил. Украины. Как сообщает Reuters, для Индии поставки вооружения и боеприпасов в Украину являются своего рода оправданием, таким экскьюзом, поскольку индийские власти таким образом демонстрируют Западу, что Индия не находится в этой войне на стороне России. И э, она поддерживает Украину. Такое мнение высказал в частности э, военный эксперт э, из Лондонского колледжа Лондона, Кингс-колледж Лондона, это мой родной колледж, который также я закончил, Уолтер Ладвик. Таким образом мы видим что этот вопрос вспыл только сейчас. Несмотря на то, что на рендер-моде уже был связи там и в Москве, и в Киеве, стало известно об этих поставках только сейчас. Хотя информация о том, что Индия участвует в поставке ряда боеприпасов, просачивалась в международные СМИ и ранее. Однако резонанса не вызвала. И вот сейчас впервые такая информация появилась как раз накануне октябрьского очередного Саммита стран БРИКС. Характерно, что Москва не критикует официально Нью-Дели за подобные поставки. Она пытается давить, но в, в, в обоих случаях, как мы видим, был получен вежливый отказ. И что происходит? Чудо, никаких обвинений в сотрудничестве с преступным киевским режимом, поставкам украин-нацистам со стороны Москвы нет. В общем-то, это обычное двоемыслие для кремлевской политики. Тем временем в Молдове наконец предъявлено обвинение в государственной измене бывшему начальнику генерального штаба вооруженных сил страны Игорю Горгану. Напомню, ранее его переписка с кураторами из главного разведывательного управления Министерства обороны России стала достоянием журналистов изданий The Insider и молдавского издания «Маленькая страна». Они выпустили совместное расследование, о том, как на протяжении многих лет Горган был осведомителем российской военной разведки и, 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 и э, контактировал с куратором СГРУ полковником Алексеем Макаровым. Кроме того, из этой переписки следует, что Горган э, просил от российского военного командования вторгнуться на территории своей собственной страны Молдовы. Ну, будем надеяться, что все это завершится его, для него обвинительным приговором, поскольку это самое тягчайшее преступление, тем более для военного, ну хотя и бывшего, но это не имеет значения. Тем временем российские генералы с мая месяца требуют от Путина объявить всеобщую мобилизацию, поскольку российская армия начала терять именно с мая больше военных, чем она может, чем она в состоянии призвать. Об этом сообщает влиятельное американское издание The Wall Street Journal со ссылкой на участника непосредственного разговора. Ну, имеется в виду участника разговора э, с российской стороны, российского военного. Однако Путин в мае ответил категорическим отказом на э, предложение собственных генералов, заявил о том, что он хочет использовать в войне против Украины только тех добровольцев, которые сами заключают контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Россия, начиная с мая, по оценкам британской разведки, теряет не менее 1100 военнослужащих убитыми и ранеными, а может набирать в армию не более 1000 человек в день. В то же время, по данным Блумберга, в среднем региональным властям удается нанимать только треть контрактников из определенных Москвой квот. То есть, они могут выполнить этот план не более чем на 30%. Тем не менее, Россия испытывает серьезные проблемы. Крупнейшие потери, которые были потеряны, в первую очередь, в ходе наступления в районе Покровской Донецкой области, а также попытки прорыва, прорыва в Харьковской области сообщается о том, что дополнительная проблема создала украинское наступление на Курщине, из-за чего Россия была вынуждена отправить 40 тысяч своих военнослужащих в Курскую область, перебросив их из Запорожской и Херсонской областей. Закрыть эту брешь в кадрах а российское командование не в состоянии. Таким образом, Путин пытается всячески избежать принятия непопулярного решения, он оттягивает его, и признаков того, что в России может быть объявлена мобилизация в ближайшее время, нет. Хотя, очевидно, давление на него со стороны собственного генерала будет только нарастать. Считается, что окончательно Путин может склониться. В сторону решения о всеобщей мобилизации, в случае если не удастся выдавить украинские войска с территории Курской области до конца нынешнего 2024 года. И если российские войска не выполнят задачу по оккупации всей территории Донецкой и Луганской области. Речь идет не только о Покровске, а вообще о выходе на административные границы. Донечины. Признаков того, что это удастся реализовать российским войскам в ближайшие месяцы нет. Поэтому решение объявления новой мобилизации, еще раз повторю, зависит исключительно от ситуации на поле боя а также количество потерь, которые российская армия будет продолжать здесь нести. При соответствующих темпах Путин пока решил идти другим путем. 16 сентября он подписал указ об увеличении граничной численности вооруженных сил РФ до 1 миллиона 500 тысяч человек, с нынешних 1 миллиона 320 тысяч. Однако набрать дополнительные 180 тысяч российских военных может оказаться точно такой же проблемой. Не добавит Путину, очевидно, оптимизма и заявления министра иностранных дел Польши Радослава Сикорского, который предложил передать Крым под мандат ООН для последующей, последующего проведения референдума. Он предложил передать Крым на 20 лет. Через 20 лет он предлагает провести честный референдум после проверки того, кто является законными жителями. И так далее. На это предложение последовала реакция со стороны офиса президента Зеленского. Глава его офиса Андрей Ермак написал в своем телеграм-канале сообщение. Крым ⁇ это Украина, Россия нарушила международное право и должна отвечать за это. А таким образом, Украина ответила отказом на предложение Сикорского, однако идея польского министра иностранных дел в целом не нова. Она высказывалась и ранее, в том числе сразу после оккупации Крыма в 2014 году. Однако сам факт привлечения внимания к Крыму, который Путин и его приспешники объявили навеки российским, должна как минимум вызвать серьезную тревогу в Кремле, поскольку сейчас возникают сомнения очень серьезные в легитимности так называемого присоединения, по сути, захвата Крыма. И то, что актуализируется, то, что актуализируется вопрос возврата Крыма, это, безусловно, свидетельство ослабления кремлевского режима и лично Путина. Тем временем Россия погружается в 90-е. Накануне произошла попытка рейдерского бандитского захвата компании Wildberries euh, супругом, его, наверное, уже проще называть экс-супругом владелицы Татьяны Бакальчук, ее экс-супруг Владислав Бакальчук, ну, хотя еще официально они не разведены, насколько я понимаю, прибыл в сопровождении боевиков Ахмата. А также ряда бой... бойцов ММА из Чечни, в частности Абубакара Местоева, Рашида Кодзева, Умара Чичаева, всего было до 30 человек, атаковали офис «Вайлдберрис» в цен... бизнес-центре «Романов двор» разбили стекла, началась перестрелка, в результате перестрелки погиб один из охранников Валберес и сотрудник этого бизнес-центра. И сегодня уже Бакальчика запаковали. Но, внимание, о роли Рамзана Кадырова в этой истории ни слова. Хотя, очевидно, именно он стоит за бандитским наездом на э, компанию Wildberries, которая провела слияние с компанией Rus Outdoor, исполнительным директором, который стал Роберт Мирзаян, глава Рус. Роберта Мирзаяна называют э, фактически собственника компании Wildberries, который спас Вальберрис, э, решив проблемы с уголовным преследованием из-за пожара на складе в январе 2024 года. Также сообщает якобы о романе основательцы Ватбер Статьяна Бакальчук с Мерзаяном. Все это привело в бешенство Рамзана Кадырова и его приспешников. Они решили, очевидно, урвать серьезную долю бизнеса. Личное состояние Бакальчук с 8,5 миллиардов опустилась до нынешних 4,5 миллиардов долларов. Она остается самой богатой женщиной бизнес в России. Тем временем проблемы на фронте и дефицит серьезной бронетехники привели к тому, что с самой восточной базы хранения российской армии на острове Сахалин вывезли более 40% техники. Об этом сообщает издание The Moscow Times со ссылкой на анализ спутниковых снимков. База хранения военной техники, дачная, под городом Южно-Сахалинск, потеряла более 250 единиц бронетехники. Эту технику все время затаскивали. Для для э, защиты э, так называемых северных территорий или Курильских островов и острова Сахалин от Японии. Еще в 2020 году, как пишет за Moscow Times", на базе хранения дачной находилось 593 единицы бронетехники, а к октябрю 2020 осталось 556. А в мае 2024 уже 342 было изъято всего 241 единица бронетехники или 40. 3%. Кроме того, из 9 ангаров осталось всего 5, а остальные разрушены и их обломки различимы даже на спутниковых снимках. Вывозили в первую очередь танки Т-72Б, БМП-2Б, САУ-2С3 Акация, минометы 2С12, РСЗО БМ-21, самоходные ПТРК «Конкурс», ЗРК «Стрела-10», ЗСУ -1 шилка и зенитное орудие С-60. То, что расконсервировали такую старую базу, собственно говоря, является доказательством серьезнейших проблем и дефицита бронетехники. Вывозили не только из нее, также очень сильно пощипали базы на западе России, в частности, на территории Калининградской области. Ну и, наконец, еще одна информация. Правительство Германии готовится оказать Украине помощь на сумму 400 миллионов евро. Германия один из крупнейших поставщиков поставок военных в Украину. Ну и, собственно говоря, результат этого, в том числе немецкие системы ПВО, которые поставляются в Украину, системы Гепард, АРСТ, позволили эффективно сбивать российские беспилотные аппараты. Сегодня ночью поставлен очередной 100% рекорд уничтожения, сбиты 42 Шахеда сегодня были, которые были запущены из Приморска, Ахтарска и Курска. Также была сбита управляемая авиационная ракета Х-59-69. Все эти ракеты, а также три зенитные управляемые ракеты С-300-400 были полностью сегодня также поражены. Ну вот, собственно говоря, результаты работы украинской ПВО блестяще в очередной раз показывают как профессионализм украинских военных, так и западной помощи, которая поставляется пока в достаточном количестве. И вопрос только сохранения этого вопроса находится исключительно в их руках, чтобы это все продолжалось на следующей неделе. Президент Украины Зеленский проведет встречи уже на территории Соединенных Штатов, куда он отправляется с визитом на Генеральную Ассамблею ООН. Предполагается, что Зеленский встретится в том числе лично с кандидатом от Республиканской партии, экс-президентом США Дональдом Трампом. Также он планирует встретиться с действующим президентом США Джо Байденом. Эта встреча может пройти 22 сентября. И э, также сообщается, что каким-то образом будет передана информация команде Камал Харрис. Будет ли она присутствовать лично на встрече с Зеленским, пока неизвестно. Вот, очевидно, эти встречи, график только утверждается. И мы дождемся официального подтверждения в самое ближайшее время. Слава Украине, слава ЗСУ, слава украинскому спецназу. С вами был майор украинской армии Тарас Березовец. Друзья, до новых встреч. Пока-пока.